Всем здравствуйте! Сегодня делаем в домашних условиях домашний камин с электроочагом. Вот. Я вам сейчас все более подробно расскажу, как это делается. Вот. Изначально, когда мы начали ложить кирпичик, вот этот весь кирпичик дома, мы делали его тоже, купили кирпичик, заказали его, он с гипса делается. Вот, поставили, у меня в предыдущих видео это все есть, как он ставится, этот кирпичик. Как вымеряется это все. Я и рассказывал, как я вымерял вот этот камин. Вот, потом мы его взяли, покрасили, этот кирпичик. Вот как бы вот так вот получилось все. Потом там будут светильники, мы светильники уже купили 3 штуки. Ну как бы это все потом, в дальнейшем. Вот, и перед тем, как ложить этот кирпичик, мы вымерили сразу размеры камина. Вымерили размеры камина, и под эти размеры камина мы уже купили. Вон там есть такая штучка. Вот такая штучка, вот такая. Это лепнина с полиуретана, вот такая вот. Ну, всякие такие вот штучки, вот всякие вот узорчики. Всякие вот такие узорчики, вот такие. Ну, классная штучка получится потом. Вот, потом сейчас купим в дальнейшем электроочаг. Вот там уже розетка у нас есть, под нее мы уже вывели ее. Ну, правда, осталось кабель кинуть, замазать там, под розетник поставим. Вот. И для того, чтобы приступить к этому камину, сделать камин, надо сделать точные размеры, точно вымерить, какой у вас, чего вы изначально вы хотите, а потом уже, как бы, ну, приступать к этой работе. Потому что если вы не знаете, чего вы хотите, у вас не будет понимания всего этого. Вот смотрите, вот как я захотел. У меня будет камин на поддоне. То бишь, не то что на поддоне, а будет с маленьким выступом. Будет, как вам сказать, как будет с этим, ну как он? С порожком, да, с маленьким порожком будет. Вот. Все вымерил, все замерил. Вот. Все вот так вот сделал. Вот прибил сюда вот направляющие. Вот эти вот направляющие, профиля называются направляющие. Это будет у меня край камина. Вот это край камина будет. И потом вот с этого краю, когда я стенку еще зашью, но я в дальнейшем в любом случае сниму, покажу вам все, как это делается. Прибил направляющую, вот эти направляющие прибил, вот эти. Это будет край у меня. А вот эти направляющие, это у меня будут края внутренние. Я вот короб там соберу потом. От этого профиля до этого профиля. У меня будет собираться короб. И это будет у меня края гипсокартона электроочага. У меня электроочаг туда поставится. Вот этот подиум, он будет чуть-чуть больше. Но только смотрите, если вы будете подиум ставить, если у вас какое-то напольное покрытие есть, там линолеум, ламинат, чтобы не было, вы лучше его убирайте. Я вот взял, вот отпилил болгаркой, купил диск на болгарку по дереву и выпилил этот ламинат просто. Так будет лучше, потому что ламинат играет на подложке, он постоянно гуляет. А если вы там в дальнейшем захотите там поменять ламинат, вам придется ломать камин сам. Ну это уже как бы, ну не так, как-то неправильно будет. Вот я решил вот убрать его. Ну и вот, в общем, вот как-то вот так вот. И подиум у меня будет больше на 5 сантиметров, чем сам камин. Почему больше? Потому что, ну, так будет красивее, мне кажется. Вот. Ну, камин как бы получится прочный. Здесь как бы нагрузки-то большой нету, но я сделал, как будто у меня здесь будет вся семья сидеть отдыхать. Как бы так. Вот розетку потом мы возьмем, поставим там внутреннюю. Наружную не получится. Почему? Потому что у нас глубина камина будет 25 сантиметров, а электроочаг он глубиной 22 сантиметра. Вот 3 сантиметра у меня есть запаса, чтобы розетку там поставить, вилку воткнуть. Ну и нужен воздух, чтобы он туда попадал, как он называется правильно. Вентиляция, не вентиляция, ну как-то по-другому она. Чтобы воздух, приточка воздуха называется, чтобы приточка воздуха была постоянно там. Вот, но с этим мы еще подумаем, откуда эта приточка будет приходить. Ну, вот как бы так. Ну, сейчас в дальнейшем буду собирать. Сейчас вот сюда вот поставлю гипсокартон сначала.
Здесь я все гипсокартоном весь подиум обошью. А потом на вот этом гипсокартоне, то бишь у меня вот гипсокартон будет так вот стоять. Вот так вот гипсокартон будет стоять зашитый. У меня будет уже потом стоять вот такая направляющая. Она будет уже чуть дальше, на 5 сантиметров, то бишь где-то вот так она будет стоять. Вот так вот где-то. Ну все, как бы вот так. Потом покажу вообще финал, что у меня получилось. Вот так.